Так, друзья, всем привет! У нас будни продолжаются. Сегодня мы приехали, вернее, у нас будни начались. Сегодня у нас понедельник, и, значит, выходные закончились, будни начались. Я ничего не снимала. И, в общем, сейчас мы приехали в Хофф. Хотим в Хоффе посмотреть коврики там для ванной, туалета, потому что мы в Леруа, когда последние разы были, там нам все не нравилось. Здесь выбора, я думаю, будет побольше. Ну, то чуть-чуть прогуляемся по Хоффу. Что это такое у нас, друзья? Видишь, спасаем животных. Хочешь завести животное? Там еще ножи. Коран. Тут Библия. А нам что, в Хофф? Удобно. БМВ, СССР. Валенки, да. Это есть? Нравится? Пошли. Так, взяли Даньке вот такой комплект. Выбрали пододеяльник, простынь на резинке. Комплект наволочек. Так, это какой? 50 на 70, да. Так, и взяли себе тоже вот такую простынь на резинке. Кстати, смотрите, это в Икее я покупала точно такую же у нас. И вот она как раз с этой простынью. Но с этой простынью вот так, видишь, будет смотреться. Как раз мы такую взяли. Нормально? Ну да. Конечно, сегодня будет все видать, как уже точки белые. Пехать Ну, можно взять бежевую, белую. Пофигу. Так, взяла еще полотенца банные. Все одинаковые, только разных цветов, видите? 4 цвета. У нас 4, 4 цвета. Я думаю, очень хорошо будет в ванной. Красиво. Так, тапочки. Так, а мы ищем коврики. О, кстати, для дачи может мне взять. Так, вот тапочки, смотри. Такие наши, да? Угу. Из тех, которые мне порвались. Тебе не надо? Ну, у меня еще есть. Да нет, я пока не буду брать. Вот такие есть, смотри, эти даже дешевле, размера больше. Так, на будешь взять? Так, вот нашли коврики. Сейчас бакс. Понял, выберем красиво. Да, один тот же. Не, ну вот есть чуть как бы другой. Вот наверху, смотри, что-то не нравится. Так, друзья, вот смотрите, вот такой коврик с ковриком для туалета. Набор ковриков для ванной комнаты, туалета. Нам расцветка понравилась. Возьмем. В общем, те коврики не подошли, потому что выреза не было. Там вот мы потом прочитали, 2 коврика написано для ванны, они без выреза, как нам показалось. Ну не, мы вроде точно, Тоже поэтому без берем вот это. Это 100%, что там нет выреза. 100%. Тоже мне только сделано оригинально. Да. Знаешь, обеденный сервис 20 тысяч. То есть только мне не так сильно. Тут даже есть хорошие. Ну даже какие есть еще, смотри.
молоточек. Да, это как камень. Ну, это играли. Да, она с каким-то разводом. Угу. Ну так еще, видишь, смотри, есть. Да. Вот этих, видишь, вот таких много. Всяких. Ну, пожалуйста, что угодно. Вон еще квадратная сейчас. Смотрим. Все один. Они должны еще подходить, видишь, для посудомоечной машины. Не каждая подходит. Вот ламинат у нас такого плана. Голубые такие. Квадратная серия. Вы значит, каких темных, как сейчас прошло, ну, как у нас были темные сейчас. Да. Таких уже нет в продаже даже. Это уже не модно. Так, это на дачу мы взяли? Да. Вот, в общем, друзья, на дачу взяли. Смотрите, как Сережа и хотел. Из одной серии разные ножи. Все под камень. Вот, так что вот тут они висят. Вот. Тут разные есть, но мы вот такие захотели под камень. Наверху. Ну, возьми такую. Белая не нравится тебе? Ну, бело банально. Великий фаршовый. Нравится? Такая ручка деревянная, как будто бы. На лампу похож чем-то. Угу. Вы такой, у нас тот чайник, когда же сломался же, он больше не гудит на даче. Что-то он маленький, тебе не кажется? Мысли маленький. По объему нет? Сколько он по объему? 3 литра, что ли? Вот 3 литра. Сейчас, подожди, это вот он? 3 литра. Нет, это рядом стоит. Он, наверное, в самом низу, может, вот это. Либо он последний. Это все, видишь, картинка не та. Что, открывать, картинка не та, Сереж. Ты же видишь, это черный. Где же тот? Это вот черный, это под камень. Походу разобрали все. Видишь, фарсовый. А внизу что за коробки? Внизу, мне кажется, он. Так, взяли мы чайник, вот этот, он последний. В общем, Сережа сказал, возьмем этот с витрины. Еще там пакеты, А что, какая разница? Он с витрины, лампочку и мочалки. Ну, Смотрите, нормально. смотрите, какие вазы. Смотри. Угу. Не хочешь себе такой бокальчик, Жень? Нет, А? это для больших цветов, видишь? Вино там налить и сидеть, попивать. Тут зелень всякая. Вообще Ну, видишь, клево. ваза. К примеру, раз. Да, видишь, можно какую-то композицию. Вино. Женя, для вина сделано. Нет. Воду возьмем. Жень. Давай такую, мы пробку собираем же. Угу.
Ты вот такой возьмем, поставим и собирай. А? Сколько стоит? 2000. Вот это вот лыжи, вот такой купить. И это, достижение за год. Наберем или нет? Угу. А? Смешно. Цветы всякие искусственные. Какая штука. Телефон, часы, да? Вот это вообще круто. Нет, а вот смотри, эти велосипед часы. Ага. Сколько здесь всего интересного. Только будильничек не хочется? Дун-дун-дун-дун-дун, вставать утром, да, не будить. Вот мне нравится, конечно. Мне больше даже нравятся эти велосипед, да. Да, такой декоративный, конечно, прикольный. Часы-то как-то так, а вот это, конечно, прикольно. А куда ставить-то? На веранду поставить? Да, кстати, можно. У него циферблат скривился, неправильно стоит. А вот этот второй. А тут велосипед скривился. Друзья, смотрите, вот такие сундуки, их можно использовать для сидения. Смотри, как сделано, внутри нормально все. Ну, туда что-то можно класть. Классная штука, да? Сундук можно использовать для сидения. Вон тоже эти банкетки. Так, еще хотел взять коробку для стирального порошка. Как плюс объем. Оказывается, какой-то маловатенький, да? Да, по-моему, бывает побольше. Либо надо две брать. Нет, что две как-то будет, уже место бы занимать будет. А мы видели больше? Вот такой Тебе же. кажется же. Такой же мы видели? Угу. Ну сколько здесь? Сейчас я почитаю. Вот же. Ты что-нибудь 5 видишь? литров. 5 должно вместиться. Ну, 3 килограмма должно поместиться в 5 в литров. Да, возьмем, да? Смотри, как красиво смотрится. Ну да. Это смотря какой ты покупка. Если покупаем, 1,5, там, да, 3 килограмма. Вот 5 литров, наверное, поместится. Только с другой стороны, они не больше. Вот этот вот, нет? Да. Для птички. Ну, 5 литров. А вот же. Такие же самые. Что ты берешь сверху, чтобы оно хреновое было? А какая разница, ж просто пластик, Жень. Оно уже поцарапанное, может, Где? крышку расцарапало. Ну, нормально так. Да, это менее пыльное. Посмотри, ручки нормальные тут. Ручки хорошие. Ну. Мы с тобой, слышишь, что, Жень, с тобой дорвались, да? Называется. Нам все надо. А вот швабра. Тут я швабру покупал, которую на дачу. Так, чего тут еще нам нужно интересного? Слышь, Жень, что я подумал? А может там вот такую штуку купить? На втором этаже, где берем сушится, вот так вот вытащил, над батареей прям повесить его. Раз, вжух, растянул ее, посушил, убрал. А? Можно. Вот это вот большая. Та самая большая, которая? Да, это удобно. Да? В стене предела. Да. А как она складывается? Вот так, да? Ну, сдвигается туда-сюда. Вот эти большие тут лежат. 1500 стоит, да? Да, 1500 стоит. Что, такая нам не нужна? Что-то она у них, походу, криво висит, не работает. Вот так уже будет. Я поняла, да. Нормально? Может, на балконе там? Или на нафиг? улице сушить. В смысле на балконе? Че холодно, как ты сейчас?
Нет, не будем деньги красить. Не, ну хорошо, чтобы сушилка тут не стояла. Ну да, просто место. Можно взять, почему нет? А, ну, в общем, вот такую возьмем тоже. Так, а это что такое? Сушилка для... А, вот она, 1499, правильно? Да. Да. Угу. Да, это фигня на батарее на связи. Так, ну тут чехлы. Что такое? Внимание, ведется видеонаблюдение, и я снимаю. Бабушка тут что ли все покупала? Знаешь, такое ощущение, что да. Смотри, вон тоже эти. Эко ровненько, аккуратненько такой. Да, хорошая. Ну куда? Ее покрасить? Белый цвет на веранду, да? Да. Ну, если покрасить белый цвет, конечно, хороший. А потом пойдем пока посмотрим камин. Вот, кстати, помнишь, она тоже покупала, мама моя. А да, такие дачи у нас есть. Это для лука там чего-то, там, картошки. Я же такую штуку использую, как укрытие для проводов. Да, ну я говорю, вот я Да. говорю, что такое ощущение, что я тут все брала. Только ложка длинная. Не нужна такая? Раздом такая же. Ну не такая длинная, смотри, это вообще даже наклоняться не надо. Ну, не знаю, мне и наклониться можно. Тяжело наклоняться. Так о них висит там. У них короткая висит, вот такая вот, а это длинная будет. Ну, хочешь, возьми, дари. Что ты меня спрашиваешь? То есть ты знаешь, что дедушке нужно? Если я скажу нет, ты что, не будешь брать, что ли? Я просто не знаю. Они, по-моему, не все вообще используют, что мы дарим. Если просто так, а если ему нужно, то, конечно. А то не будут опять использовать, будет валяться. Вот камин, видишь? какой. Это узковат такой дача. Я хочу, чтобы камин сам был побольше, а вот это вот антураж можно и поменьше. Да. Зачем он такой большой? Ну, хотя, с другой стороны, почему он высоковат? Он же стоит еще вот так вот, а если его на пол поставить, А, ну да. он будет же ниже. Здесь Да. будет нормально. Я предлагаю за камином ехать в твой дом. Там Ну, будет- темный, наверное, какой-то, да, не белый. Вот, твой камин. Это не включен. Скидка у него вообще 50%. Ничего себе, что это ужас. А он, потому что он, может, и работает уже. Место браковано. Что с ним не так? А что, он подключен, что-то не работает? Может, он еще по-настоящему греет. Вроде 1,5 киловатта у него. 2 уровня регулировки, обогрева, защита от перегрева, звуковой эффект. Вот нам нужно. А? Ну вот нам нужно, чтобы грело. Да. Лампа накаливания, внутреннее стекло зеркальное. Размер. 610 на 503. Это будет чуть пониже, а нам под телек нормально будет. Так, решили посмотреть еще в твой дом. Ну, вообще вот этот, конечно, вот под наш стиль, как Икеа. Вот этот подходит. Ну, его можно включить, включи его. Вот, то, что, ну, как бы тут стиль современный. Вот. А так, конечно, вот этот нам нравится. Но, не знаю, в общем, хотим в твой дом поехать, посмотреть. Кстати, вот. Мне кажется, бабушка здесь была. Мне кажется, бабушка только здесь и бывала. Да. У нас не такое зеленое, но А, похоже. у нас не так, у нас батарейки внутри остались. Но они более, да, Он просто другая модель какая-то. да. Либо она где-то это все находила. Не, ну я думаю, что она здесь бывала. Она ездила же все время куда-то. Снеговики.
Сова. Светится. Вон фонарики, да, какие? Мне понравилось. Две сколько? 200 стоит. Туда свечку надо ставить, да, или что? Разные. Угу. Есть маленькие, но только они такие уже. Намного меньше. Прикольно, да? Да. А вот сундуки, но на них сидеть нельзя уже. Да. Какие-то картонные. Ну что, друзья, вышли мы. На, ну переверни мне чек. Списали нам баллы какие-то. Вот 164 рубля. Почти прочитал. Да. Получилось на 18 307. Ну, тоже какая детская. Ну-ка, девочка страшная. Кукла, да. Грязка как раз. Угу. Колеса такие. Угу. Куда-ка, отойди. И такая же маленькая, типа для детской. Кто это катается? Там нет целых дела. Угу. 200 стоит. Грязка. М? 20 тысяч стоит. Что, 20 тысяч? Шахмат. Да. А у тебя он вообще есть какой? Ничего себе, с камнем. Да. 250 тысяч стоит. Бля, а где 145? 250 тысяч, да. И 145. Я, кстати, видела тоже шахматы. Они. 85. Да. А, сделано, видишь как. Так, где выход-то? Это ж сувениры. А это что тут такое вот? Слушай, я даже не знаю. Набор Какой-то часовщика? Наверное, не знаю, что такое. Непонятно что. Российская Федерация. В общем, вышли мы из Хофа. Вот я показывала чек на 18 тысяч накупили. Ну, в общем, все, что хотели. Даньки вроде постельное белье там. Всякие коврики, все, что хотели, купили. Все, что у вас там, все, что нам нужно было, все, что накопилось. Да, все купили. Все это нам нужно. Да, так что... Чего лишнего не взяли. Ну да, мы даже не брали вот постельное белье себе много, только вот просто взяли. Ну, то, что у нас есть комплект, с простынями проблемы. Угу. Просто взяли, попробуем. Ну, вообще много не надо брать, потому что вдруг попробуешь простынь в использовании, она там что-нибудь, катушки будут, еще что-нибудь. Надо смотреть, проверить качество. А, ну, в общем, Даньке тоже нужно было постельное белье, потому что у него все постельное белье без резинок. Это очень неудобно. Да, это очень удобно. У него все слезает. Каждый Это... день ему правлю. Да, поэтому так будет лучше. Едем домой. Вот, друзья, видите, тут рядом как раз твой дом. Ну, только сейчас мы уже времени много, мы не поедем, но прям рядышком. Мы съездим в твой дом, да, в Ильино. Вот в твой дом тоже мы посмотрим посуду. Как сделали красиво. Посуду посмотрим, потому что хотели купить, но надо подумать еще. То ли все-таки брать белую, бежевую, ну, так, чтобы потом можно было докупать что-то, то ли взять какого-то цвета там интересного, да, но уже не докупать, в общем, набор. Ну, надо подумать. В общем, в твоем доме тоже есть посуда, есть сервизы. Там еще надо посмотреть. Так как это берется не на 1 год, то надо выбрать такую, чтобы нравилось. Поэтому это спешки не требует. И, в общем, не надо торопиться. Монтировка, отпуск, девичник. Нет проблем. Сдайте мужа в Домосеково. Центр передержки мужей Домосека.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through. Друзья, кстати, вы помните, мы покупали вот эту шторку в Леруа, там с китами какими-то вот. Так не повесили еще пока. Это еще хорошая шторка. Так, ну вот, поставили. Знаете, я даже не стала пересыпать, просто отрезала вверх. У порошка вот это 3 килограмма. Тут еще даже место. В общем, 3 килограмма точно в эту влезает. Может, даже больше. Но мы как-то обычно, ну вот если берем, то вот 3 килограмма. Так, это надо будет простернуть и повесить. Красота такая.